сколько же потеряет городской бюджет Одессы из-за этих льгот. В этом году такие льготы были предоставлены 192 стоянкам. Это примерно половина всех имеющихся в городе стоянок. И в результате этого городской бюджет недополучил более 40 миллионов гривен. Чтобы понять, что это за сумма, мы провели такую вот визуализацию. Например, что может, могла иметь Одесса за эти деньги, если бы их не украли. Первое. Можно было высадить и вырастить 100 тысяч деревьев. Можно было бы закупить, установить 2000 фонарей, которых очень не хватает нашему городу. Можно было бы сделать 6 километров тротуаров с пандусами и с велодорожкой. Можно было бы сделать, купить и установить 1000 детских площадок. Можно было бы полностью перекрыть 4 километра дорог в 4 полосы, чтобы вы понимали, это как совместно проспект Шевченко и проспект Гагарина. Такая длина территории, можно было бы закупить 8 новых троллейбусов, можно было бы купить 40 квартир, э, квартир для воинов АТО, которые защищают нас с вами, а тут, когда приезжают, не получают толком ничего. Но можно было бы обеспечить путевки в детский лагерь для 10 тысяч маленьких одесситов. Можно было засеять 1,3 квадратных километра газона. Если рассчитывать ширину газона 2,5 метра, как это обычно на улице, то это более 500 километров. Это больше, чем длина из Одессы в Киеве. Можно было бы купить 53 новых машины скорой помощи, установить 500 новых парковок, точнее 500 новых остановок общественного транспорта или отремонтировать 80 фасадов в центре города. Вот такую сумму каждый год крадут коррупционные схемы, которые работают в Одесском городском совете. Мы требуем, чтобы это незаконное решение было отменено, или, по крайней мере, чтобы подобное решение не появилось на 2017 год, потому что эта система, во-первых, обворовывает одесситов, во-вторых, создает нечестные условия конкуренции, потому что часть стоянок получает скидки, а часть стоянок не получает скидки. В результате те, которые будут приближены к городскому совету, те, которые могут попасть в нужный список, в результате им легче организовывать свой бизнес, а это нарушает правила честной конкуренции. А как он значит, выбирает? Кто это, кто это? это, это большой секрет, как их выбирает городской совет. То есть не все это не озвучено, не оформлено. В, решении нет никакого обоснования, почему именно эти парковки, стоянки получают льготу. Нет обоснования, почему часть стоянок получает льготу 90%, а часть стоянок получает в, в 60%. То есть вот такие непрозрачные условия создают ну, коррупционную составляющую. Если я могу предположить, что если ты занес определенный конверт денег, ты получаешь в год в 60%. Если конверт денег чуть побольше, то ты получаешь в, год в 90%. То есть какая часть из вот этих 40 миллионов остается в карманах? собственников стоянок операторов, какая переходит в кабинеты городского совета, мы не знаем. Это тайна под этим И, в принципе, нам и не надо этого знать. Нам надо, чтобы этого решения больше не было. Чтобы город перестал терять деньги на, на стоянку. В законодательстве не сказано ни о каких квотах, ни о каких квотах. Более того, предусмотрено, что прямо сказано, что запрещено давать, э, уменьшать ставки для определенной группы каких-то предприятий, то есть такой термин, как налоговая льгота. Она дается в том случае, если какая-то часть э, ну, бизнеса, скажем, делает что-то очень социально, социально ответственность. Полезно. Вот если бы эти стоянки были какие-то сверхособенные, например, на них парковались там только пенсионеры, или они там выделяли какие-то деньги на то, я не знаю. Но это обычные стоянки, которые напитаны по всему городу. Вот тут, если недалеко можете отснять, это стоянки, которые берут большие деньги за предоставление места. Вот тут недалеко и стоянка, в Красном переулке, могу вам показать. Они берут 10 гривен за час или 80 гривен за сутки. То есть в пересчете на месяц это колоссальные деньги, в а платят бюджет вот столько. А известно, вот они где-то в центре, эти стоянки чаще всего расположены? Эти стоянки расположены по всему городу. То есть это 192 стоянки, которые расположены везде. Изначально, изначально это были стоянки, которые находились дальше, то есть за пределами города крупные стоянки. Им давали такие льготы. На сегодняшний момент эти льготы дают всем, кто проявляет необходимое. Вот Здесь выложена именно сумма в 40 миллионов гривен, здесь 800 пачек по 50 тысяч гривен. То есть вот, вот, это та сумма, которая каждый год остается в карманах организаторов стоянок, хотя должна была поступать в бюджет согласно закону Украины. Как будто на взятку кого-то взяли, чиновника есть. Ну, да, только на взятки вылаживают по одной купюре, а тут по 50 тысяч. То есть если бы мы выложили на по купюре. одной купюре, Я это было бы... Это была вся домская площадь и, наверное, прилежащие...